Память преподобного внутри напоминает нам, дорогие братья, о том, что был среди святых такой угодник, который избрал себе для жительства в пустыню, и там он был благоприятным перед Десом Божиим. Там он сделал столько добра для мира, сколько мы не делаем этого добра, находясь в мире мы вспоминая память о таких святых, часто себе задаем вопрос, а чему мы можем научиться у такого святого? Конечно, сегодня никто из нас не может удалиться в пустыню. Если бы даже была такая пустыня, как была прежде, такая бездудная, и мы могли бы удалиться, мы не сможем так прожить, как прожил преподобный Ануфрий. Но, наверное, чему мы можем поучиться из его примера, это в каждом человеке есть душа. И в нашей душе должна быть маленькая пустыня. Это такое место, которое должно быть местом нашей молитвы. Где должна возноситься постоянная молитва Богу. Господь говорит, когда ты молишься, затвори двери своей души и молись Богу тайне. Вот это место, место молитвы в нашей сердце, нашей в нашем сердце, сердце где постоянно должен находиться наш ум. И возносить и эту душу. молитву. Это, это та пустыня, пустыня, которая должна быть в душе каждого человека. В вот одному вот она может быть, быть более широкая, в другом менее широкая, более, более, более тесная, тесная, но э, э, один может пустыня, там находиться постоянно. постоянно Некоторые из нас, в основном все мы, можем только время от времени захватить туда и там пробывать некоторое время. Но это обязательно надо делать для того, чтобы человек возрастал духовно, обязательно должна быть внутренняя клеть, пустая, свободная от страстей, от забот человеческих, только посвященная одному Богу, где человек в единении должен возносить свои смиренные молитвы своему Творцу. Пусть Господь молитвами преподобного Нухрия помогает всем нам, охраняет нас на наших путях земного странствования, помогает нам э, творить волю Божию, которая есть по отношению каждого человека, и идти тем путем, который ведет человека к вечному спасению на небе Христе Иисусе Господе нашем.